Всем привет, мои дорогие подписчики! Добро пожаловать обратно на мой канал. В этом видео мы подробно разберем процесс создания обложки моего недавнего третьего альбома «Искажение времени». Сам альбом вы можете послушать на этом канале или по ссылкам в описании под этим видео. На этом канале такое видео публикуется и создается и публикуется впервые. Для меня это, в принципе, первый подобный опыт. Важный дисклеймер: у меня нет художественного образования. Я не художник. Я делаю, как чувствую. Если вы захотите поделиться советом, то прошу, оставляйте их в комментариях. Я все прочитаю, ко всему прислушаюсь. На всякий случай предупреждение: в этом видео будет много ускоренных кадров, возможны вспышки света, поэтому будьте осторожны, люди со светочувствительностью. Честно говоря, на данный момент я не представляю, каким это видео получится, что мы будем иметь на выходе. Но главная цель — показать, как создаются обложки моих альбомов. Помимо этого, если у вас появятся еще какие-то идеи, чтобы я о чем-то рассказал, то, пожалуйста, тоже пишите. Я сниму любое видео, потому что можно, например, разобрать, как создавались предыдущие обложки. Там, конечно, нету фотографий процесса, но я просто могу сделать тур по картине. Ну, как-то так. Думаю, что необходимое предисловие сделано. Можно приступать непосредственно к процессу создания обложки альбома «Искажение времени». В первую очередь, конечно же, вдохновляемся предыдущими работами. Для создания этой обложки я буду использовать фанеру толщиной 8 мм и листья пенополистирола Техноплекс разной толщины. На фанере я нахожу центр ее, чтобы мне затем было проще ориентироваться, и согласно эскизу наношу разметку. По размеченным линиям я затем буду прикреплять элементы. Их вы увидите позднее. Вот сейчас на экране можете ознакомиться с эскизом. В конечном итоге я, как и всегда, естественно, далеко отошел от эскиза, но общий вайб сохранен. Вот примерно так получилось все разметить по эскизу. По этим линиям я затем буду прикреплять полосы из этиленвинилацетата Ева. Это вы увидите позднее. Затем я размечаю меньший квадратный кусок фанеры, который буду прикреплять в верхнюю левую часть, там, где будет находиться импровизированный иллюминатор. На него также наношу эскиз, отмечаю точки, по которым затем буду прикреплять угловые элементы. Наношу на основную фанеру и на эту меньшую квадратную клей ПВА для того, чтобы их склеить. Прикладываю зажимы для того, чтобы усилить скрепление и фанера лучше приклеилась. Сверху груз в виде книг для того, чтобы еще лучше все скрепилось. Очень хорошо, ровно получилось, прям по эскизу приклеить эту фанерку. Затем лист техноплекса я размечаю и с помощью горячей струны вырезаю два элемента иллюминатора, импровизированного иллюминатора. Наношу по краю узор, и еще хорошо видно, что изначально у пенополистирола есть своя текстура. Я ее убирать не стал, для того, чтобы все выглядело чуть-чуть сложнее. Круглую фанеру я заклеиваю пленкой пищевой, для того, чтобы удобно было промазать шпатлевкой эти фрагменты иллюминатора. Надев перчатки, тщательно покрываю иллюминатор шпатлевкой. Тут задача стоит не в том, чтобы идеально ровно сделать его текстуру, все выровнять. Нет, текстуру, наоборот, нужно сделать еще сложнее, для того, чтобы потом это выглядело еще красивее. А пленкой я изначально все укладывал, чтобы вот так просто и легко сейчас все отделить. Примерно так получается. Эти вот краевые кусочки, где вылезает шпатлевка, я затем просто срежу и чуть-чуть зашлифую. Маленькое кольцо иллюминатора таким же образом покрываю шпатлевкой, все снимаю и затем далее буду обрабатывать. Начинаю готовить уже, собственно, угловые элементы на этом квадратном кусочке фанеры.
Я прикладываю листик бумаги, круглую фанерку для того, чтобы вырезать этот угловой элемент. Я не знаю, как эту форму назвать. Ну вот на эскизе вы видели по краям вот эти вот кусочки. Вот эти вот, вот эти кусочки сейчас задача вырезать. А из-за того, что я не умею ровно что-либо делать, я прикладываю круглую фанеру на квадратную фанеру для того, чтобы получился вот такой красивый кусочек. Складываю его пополам, и здесь мы видим, что у меня даже это не получилось, не получилось сделать ровно. Поэтому вот эти вот вылезшие кусочки я вырезаю. Ничего страшного. Этого в конечном итоге там небольших потерь видно не будет. Это тоже вот, это аутентичность. Переношу, на заготовку еще, видите, я нанес круги циркулем для того, чтобы всю форму чуть-чуть скруглить. Переношу эту заготовку на этиленвинилацетат и обвожу белой ручкой. Сейчас я уже обработал кольца иллюминатора. Вот в таком состоянии они и останутся. Я не буду их еще сильнее... буду. Не, это другое. Теперь на эти кольца иллюминатора я наношу шпатлевку и губкой придаю еще более сложную текстуру. Вот что я имел в виду. Сейчас мы будем еще сильнее усложнять текстуру. А те вырезанные кусочки из этиленвинилацетата, край я срезаю ножницами для того, чтобы сделать его чуть ровнее. У меня есть дремель, но я боюсь им работать. Мне удобнее ножницами вот так вот чуть срезать. Наношу клей ПВА и приклеиваю эти угловые элементы на квадратную фанеру. Но по возможности аккуратно, но мы видим, получилось тоже криво. Примерно так выглядит обложка на данный момент. Затем я все зашпатлевал, чтобы чуть-чуть выровнять эту структуру, не было видно сильно переходов. Примерно так все выглядит. И мы видим, что на угловых элементах тоже сейчас уже появляется такая сложная текстурка. Я просто перчаткой наношу шпатлевку, и автоматически такие борозды остаются. Теперь переходим к покраске. Бумажным скотчем я заклеиваю элементы, которые пока что нельзя красить. Все аккуратно по краешку прошелся бумажным скотчем и наношу красную акриловую краску на первый угловой элемент. Всего будет использоваться... Тут, в принципе, во всей этой картине будут использоваться в основном красные и синие цвета, потому что сочетание красного и синего — это цвета искажения времени. Между элементами черной и серебряной акриловой краски, черной, серебряной и серебряной, я делаю такие вот металлические элементы. После этого переходим к другим элементам. В правой части будет располагаться карта мира. Небольшой кусочек мира. В каждой моей картине, на каждой обложке вы можете найти такой элемент в разном его прочтении. Карандашом я наношу эскиз по типу нейролинии. Вот я наношу, как чувствую. Я так вижу, я так чувствую. Наношу шпатлевку, придавая первичную текстуру. Вот примерно так. Вот общий вайб этого кусочка мира. Полосы из этиленвинилацетата я тоже покрываю акриловой краской, добавляя цветную, для того, чтобы цвет металла был более сложным. Листья А4 газетной бумаги, но они продаются в канцелярском магазине, я покрываю чаем. Для того, чтобы еще сильнее... у них изначально цвет уже, видите, такой, немного, старенький, староватый. Я еще сильнее хочу состарить. И видите, я окунаю скомканную бумагу. И из-за этого получаются участки, где чай вообще не попадает. И мы получаем такую вот прям очень состаренную бумагу. Несколько листов подготавливаю, и не получится двух идеально идентичных листов. Они все будут отличаться, каждый из них. Они состарятся по-своему. Уже начинаю обрабатывать нижнюю левую часть, нижний левый квадрат картины. Покрываю все клеем ПВА и наношу состаренную бумагу. Я даже, насколько помню, не давал ей полностью высохнуть. Прямо влажную начал накладывать. Покрываю клеем ПВА, сверху лист, и сверху клеем ПВА, разведенным с водой, промазываю, для того, чтобы все хорошо приклеилось. В будущем это создаст мне много проблем, потому что фанеру общую крупную поведет.
Но этого все равно никто не увидит, кроме меня, потому что картина стоит у меня в комнате. Остатки чая я разбрызгиваю хаотично на вот эти вот приклеенные листья, для того, чтобы еще более сложную текстуру придать. Тут я, тут я пытался отпечатать свою руку, к сожалению, у меня ничего не получилось. Ну, как бы и ладно. Возвращаюсь к кусочку мира. Из самозастывающей глины я вылепил эти фрагменты, тщательно нанес. И затем еще кисточкой влажной, у меня не было воды под рукой, я это делал чаем, наношу еще более сложную текстуру. Само кольцо иллюминатора, но кольца иллюминатора уже к этому моменту, естественно, полностью высохли, потому что между этими кадрами месяц. И я начинаю их красить. Показываю все краски, которые у меня есть, и которыми буду покрывать эти кольца. Первым делом, конечно же, красный цвет. Наношу кисточкой на вот эту вот матовую поверхность шпатлевки, очень хорошо ложится акриловая краска, без проплешин. Ну, хорошая краска, дальше будут другие проблемы, это ложится без проблем. Затем наношу синий. И видите, делаю такую небольшую, ну такой градиент, как бы, что цвета друг с друга переходят. У меня это вообще не получилось, но тут как бы для эстетики, для вайбика это присутствует. Вот этот синий металлический пигмент лучший пигмент, который я когда-либо встречал. Тут сейчас не так хорошо видно его магию, его чудо. Но сама по себе эта краска очень хорошая, и во всей картине она дальше будет использоваться. Красный, такой же металлический, не выдающийся, конечно. Затем накладываю бронзовый цвет, и получается кольцо из скольких? Из 4, 5, 6, из 4 цветов. Переходим к верхней правой части. Там будут фрагменты фелтинга. Изначально, когда я думал, ну так обложка на данный момент выглядит. Изначально, когда я думал про обложку альбома «Искажение времени», естественно, всегда картина и обложка альбома вытекает из звучания альбома, по моему мнению. И я сразу узнал, что должны быть фрагменты фелтинга, сухого валяния, пушистого и такого мягкого, потому что сам звук и само звучание альбома, оно в целом под... Ну, кто слушал, тот поймет, кто слушал, тот чувствует. Из мягкого фетра я вырезаю 2 фрагмента, потому что будет 2 кусочка фелтинга. И постепенно начинаю все валять. Зеленый кусочек я с помощью булавок прикрепляю к пеноплексу, для того, чтобы мне было удобно непосредственно фелтить. Этот кусочек пеноплекса на двусторонний скотч приклеивается к столу, для того, чтобы ничего не ездило. И вот проблема. Лист пеноплекса кривой. У меня не получилось ничего ровно разместить, конечно, но как бы аутентичность. Беру иглы для фелтинга. Ручка с одной иглой и с 3 иглами. Одной иглой фелтить я не могу. Меня это очень долго, меня это бесит. 3 легче. Но в некоторых местах приходится все-таки делать одной. Естественно, дисклеймер, я это делаю первый раз в жизни. Все, что вы видите на видео, почти все, что вы видите на видео, я делаю первый раз в жизни. Никакого осуждения, ничего, я так чувствую. Вот уже некоторые кусочки тестовые я попробовал пофелтить. Ну так, просто протестировать, получается, не получается. И, естественно, они пошли дальше в работу, потому что я второй раз одно и то же делать не буду. Шерсть, как это назвать, разделяю, разрываю, раскрепляю и раскладываю на лист фетра, для того, чтобы получить вот такую вот зеленую природную текстуру, ну как будто поле, вот что-то вот на таких ощущениях, я так чувствовал на тот момент. Наношу и кусочки желтого добавляю, чтобы чуть более сложно так получилось и красиво. Край прохожу темной шерстью для того, чтобы как рамка это выглядело, этот кусочек. Очень приятно этот лист фетра снимается с пеноплекса. Таким же образом готовлю и розовый кусочек. Здесь уже больше не природные вайбы, а
такие космические и немного органические, организменные. Вот примерно так. Ну, чуть-чуть дофейлчиво, это, видимо, кусочек чисто для видео был. Вот, как-то так. В целом, зеленый фрагмент получился так. Мне он очень нравится. Здесь эти кусочки каких-то грибов сверху слева, они здесь очень красиво, хорошо по цветам подошли. А снизу я сделал подобие такого мха, как будто растения растут из кусочков шерсти. В нижней части только их прикрепил. Ну, затем ту окрашенную металлическую балку под иллюминатором я решил закрыть. Я изначально знал, что она закроется. И покрываю клеем ПВА и добавляю вырезки из советских журналов. А конкретно журнал, если не ошибаюсь, «Моделист-конструктор» или «Юный техник». Я не знаю. Кто-то скажет, что это очень банально на обложку альбома «Искажение времени» накладывать вырезки из советских журналов. Но я думаю, что это не так важно, банально или не банально. Главное, как ты чувствуешь и как тебе откликается. Наношу также клей ПВА и в нижний левый квадрат. Постепенно все закрываю вырезками из журналов. Естественно, вы скажете, но ведь не будет видно той состаренной бумаги, не будет видно моих попыток отпечатать свою руку. А я скажу, это и не важно. Если чего-то не видно, это не значит, что этого там нет. Ведь так? Вся композиция, конструкция получается очень сложной, многослойной. И это для меня главное. Как и музыка, сложная, многослойная, экспериментальная, так и визуальное искусство. Сейчас уже я перешел к обработке кусочка мира. Я все покрываю шпатлевкой, дополнительно закрываю и сглаживаю всю текстуру. Здесь... То есть, конечно, да, в конечном итоге я буду делать и горы и так далее, но сейчас важно все сгладить, чтобы потом видеть, где можно нанести более сложную шероховатую текстуру. Вот сейчас это я уже и начинаю делать на видео. Надеваю перчатку и наношу импровизированные горы. Вот на каждой моей картине вы это найдете, потому что это мое самое любимое. Этот момент создания мира непосредственно. Также реку обрабатываю, делаю ее более гладкой. Снимаю скотч, которым предварительно все по бокам. Там все равно шпатлевка вылезла, но ничего страшного. Этим скотчем я изначально защищал основную фанеру от шпатлевки, потому что потом ее снять очень трудно. Чуть-чуть маленькую шероховатость я еще нанес. И вот получается тоже такой, на самом деле, довольно пушистый вид. Как будто фелтинг, но это твердая шпатлевка. Основной вот этот нижний левый квадрат, где вырезки из журналов, я уже полностью заклеил. Чуть позднее будет вставка того, что примерно получается. А сейчас с помощью маркера, линера толщиной 1 мм. Я обвожу границы этих вырезок, для того, чтобы такое небольшое ощущение было вот... как это... Я не помню, как это называется. В общем, делаю лайн, чтобы ощущение комикса было такое, да, понимаете? И наношу узоры. Тоже классические, мои, хаотичные, которые вы встретите на любой моей картине. Начинаем с кружочков, затем различные волнообразные структуры и так далее. Важно то, как вы их чувствуете и ощущаете. Ну и простые геометрические формы, конечно же. Тут, я думаю, мои комментарии излишни. Наносится самый главный рисунок. Логотип, эмблема. Цветочек с глазом, который вы встретите. На этом канале вы его встретите повсюду. Думаю, что сейчас еще что-то говорить излишне. Смотрим на таймлапс.
Настал час одного из самых ответственных моментов. Рисую эмбриона. Один из главных визуальных элементов искажения времени. Ну и такой трек есть в искажении времени, тоже рекомендую послушать. Вот так вот выглядит вся эта часть сейчас, после обработки. Возвращаемся к космическому розово-фиолетовому элементу фелтинга. С помощью красных кусочков шерсти я наношу линии, подобные сосудам, и прикрепляю вот эти вот розовые элементы. Ну, в них точно так же каждый увидит что-то свое. И, в принципе, вот все на этой картине, и вся эта картина, и вся эта музыка, каждый найдет что-то свое. И важно не то, что как бы я вложил, и что это для меня значит. Важно то, что вы от этого чувствуете, и как вам это откликается. Отделяю этот элемент, и сейчас можно увидеть, что с обратной стороны тоже довольно концептуально все выглядит. Но в этой картине я не использовал вот этот момент, конечно, но в будущем можно учитывать. Беру краски акриловые и начинаю раскрашивать мир. У меня вот несколько наборов красок. Постепенно наношу, заполняя изначально расщелины красной акриловой краской. Внутрь я еще попробовал добавить немного шерсти, для того, чтобы вот прям как будто немного свечения было, что вот этот красный цвет оттуда пробивается. Но это не получилось в конечном итоге, поэтому не будем на этом даже останавливаться. Конечно, все подснять очень трудно. Поэтому некоторые моменты пропущены просто потому, что технически, у меня еще нет опыта и навыков необходимых, чтобы вот такую вот съемку организовывать. Затем вот на весь этот готовый кусочек мира я наношу ту самую голубой металлический пигмент. И вот сейчас можно видеть хорошо, как он все подсвечивает. Можно и серебряную акриловую краску так наносить, но она не дает настолько яркого свечения. Конечно, тоже в некоторых местах, вот я сейчас ее наношу, но мы видим, что все-таки голубой вот этот вот металлический пигмент намного лучше все подсвечивает. Тут, в принципе, по всему этому кусочку мира я наношу различные металлические пигменты для того, чтобы и свечение было очень разнообразным. Беру глянцевый лак, пигмент сухой, перламутровый, такой вот фиолетовый, смешиваю акриловый лак и этот пигмент и заполняю реку. Изначально я хотел сделать как? Залить вот эту реку эпоксидной смолой для того, чтобы она выглядела, прям буквально как вода. Но со смолой я вообще работать не умею, поэтому мне легче вот так вот. На прошлых картинах я тоже воду делал с помощью акрилового лака. В целом этого хватает. И розовый элемент тоже заполняю акриловым лаком. Вот сейчас будет мой любимый момент. Попробуйте догадаться, что я покрашу следующим. И, конечно же, это будет кругленькая штучка около розового элемента. Но в итоге я остановиться не смог, и я начал все подряд покрывать акриловым лаком. Текстурки примерно такие получились. После этого переходим к некоему патинированию. На элементы иллюминатора, видите, какая красивая бронзовая, такая медно-бронзовая, серебряно-железно-стальная окраска получилась. И я намешиваю из акриловой краски вот эту окраску патины. Кисточкой хаотично наношу по вот этому кольцу иллюминатора. Вот этой вот маленькой кисточкой я все распределяю. Затем крупной жесткой кистью разношу эту краску, делая ее более хаотичной и случайной.
ну как патина в жизни. И затем резиновой влажной тряпочкой я резиновую эту тряпочку плотно прижимаю, она лишнюю краску снимает и вбивает ее в углубление. И в результате это выглядит действительно как состаренный, патинированный кусочек металла. То же самое повторяю и с маленьким кольцом. Немного не повезло, и кольцо сломалось. Я догадывался, что что такое может произойти, но я почему-то об этом не подумал. И, конечно же, я решил сломать его полностью. Для того, чтобы затем, вот сейчас видно, мы на эти срезы наносим тот самый голубой металлический пигмент по краям аккуратненько. Видите, вот сейчас идеально видно, как подсвечивается. После этого я буду эти фрагменты склеивать, и это будет тоже очень красиво выглядеть. Также пигментом я покрываю и угловые элементы рядом с иллюминатором, для того, чтобы их подсветить. Если не ошибаюсь, только с красными элементами я такое сделал. Синие не трогал, потому что на синих я делаю вот что. С помощью скотча бумажного, малярного, я делаю границы и наношу шпатлевку. В белую шпатлевку я добавлял синюю краску, не полностью, не тщательно все перемешал, для того, чтобы была текстура неба. Такая бело-голубая, как будто облака на небе. И с помощью кусочка фанерки придаю такую сложную текстуру, срезанную, как будто вот сейчас идеально видно. Снимаю малярный скотч. И получаются такие фрагменты. Они будут матовыми в итоге, а сами эти угловые элементы глянцевыми. Это просто очень красиво будет выглядеть. Между картой мира и вырезками из советских журналов я приклеиваю полоски Евы. И забыл сказать до этого, что еще вот с вырезками из журналов я приклеил текстуру кирпича. Вот она слева такая серая. Затем все заклеиваю состаренной бумагой. Ну, я ее также состарил в чае. За кадром это, видимо, произошло. Вот. И все аккуратненько, плотненько заклеил. Чуть-чуть на текстуре кирпича клей проявился, но ничего страшного, он потом пропадет. Я его уберу. Из этиленвинилацетата вырезаю полосу, длинную, широкую, которую буду делать в правой части, на которой будут располагаться все фрагменты моего прошлого, настоящего и будущего. Эту часть я покрываю клеем ПВА и приклеиваю вырезанный кусочек Евы. Также все тщательно зажимаю. Ну, для того, чтобы увеличить площадь соприкосновения. Для того, чтобы увеличить силу вот этого прижатия. Покрываю этот элемент клеем ПВА и также заклеиваю бумагу. Для того, чтобы вот на данный момент получилась единая структура у всей картины. Возвращаемся к иллюминатору. Просто два кольца не хотелось. Должно было быть что-то, что видно из этого иллюминатора. И здесь я захотел сделать такую хаотичную акриловую картину. Я просто на крупный кусок фанеры наношу капли краски хаотично и сверху прижимаю вот этот вот меньший круг фанеры, который будет в иллюминаторе. И видим, какой узор получается. Также готовлю 4 кусочка квадратных фанеры с этими узорами, и это получается фактически как вот есть генеративная музыка, а это генеративное визуальное искусство, когда ты фактически не знаешь, что у тебя на выходе получится, ты это просто делаешь, и это получается в любом случае красиво. После этого я прикрепляю сфелченные, сваленные кусочки. Мне было недостаточно просто приклеить клеем титан, который я, кстати, наверное, забыл показать. Я использовал клей титан. Я еще все привинчиваю шурупами, кнопками, чтобы все плотно, вот точно хорошо держалось. А вот этот крайний правый элемент, вот эту колонну воспоминаний, я покрываю чековой бумагой.
Самоклеящаяся чековая бумага шла в комплекте с маленьким чековым принтером, который я чуть позже покажу. Вот примерно так все выглядит. Мне уже нравится, очень сильно. А вот так выглядят эти маленькие кусочки фанеры. А так крупный фрагмент окна иллюминатора. Вот это, собственно, окно получается. Затем я наношу, кружево. Это не хотел тюль сказать. Наношу кружево. Оно мне просто очень сильно напоминает тюль, вот эту старую, которая раньше на окнах висела. И я точно знал, что я хочу использовать тюль в работе для того, чтобы вот эту энергию деревенского окна передать. На центральную балку между вырезками из журналов и картой мира я ее приклеиваю, собственно, клеем ПВА. Тщательно все промазываю для того, чтобы она очень-очень крепко держалась. А влажной салфеткой лишний клей вытираю, для того, чтобы не было этих белых разводов. И также промакиваю основную тюль, чтобы убрать лишний клей. Начинаю обрабатывать крайний левый элемент. На картине в самой левой части его можно увидеть. А я наношу клей ПВА туда и маленькие гипсовые кирпичики, дверки деревянные, окошечки деревянные. Тут тоже знаете, это как кому как вам это откликается. Вот кирпичики, окошечки, дверки. Мне очень сильно нравится эта энергия. Изначально я думал, не выходя за рамки. Я хотел, продаются модельки вот этих домов-панелек, хрущевок и так далее. Я хотел, чтобы там был фрагмент дома. Но затем я чуть-чуть подумал и решил это деконструировать, разобрать на основные элементы. Но потом все вышло из-под контроля. Автомобильные предохранители, красные и синие, сюда подключились, и деревянные пчелки. Они имеют очень важное значение для этого альбома, потому что, во-первых, символизм, а во-вторых, чуть потом историю расскажу про синтезатор, который я купил во время создания этого альбома. Возвращаемся к кружевному элементу. Хлопковой лентой я его ограничиваю тщательно. Вот эти фрагменты сфелченные я еще дополнительно степлером прибил для того, чтобы точно все хорошо держалось. На данный момент начинается, наверное, самое ответственное. Собрать весь иллюминатор воедино. Вот до этого вы видели только эти все фрагменты разрозненные. Теперь задача все собрать, все эти элементы собрать в какую-то единую структуру. К иллюминатору я приклеиваю изначально фанеру. Это не та, которую мы готовили. Это для того, чтобы просто удобно приклеить. И еще дополнительно ввинчиваю шурупы. Вот на фанеру наношу капельку клея и ввинчиваю шуруп для того, чтобы все плотно держалось. Главная задача была это все скрепить так, чтобы оно точно не развалилось. И у меня действительно получилось все очень плотно собрать, потому что спустя сколько? 3 месяца картина еще ни одного кусочка с нее не отвалилась. Прикручиваю этот первый нижний фрагмент иллюминатора, наношу на него клей и окно прикладываю. И также дополнительно ввинчиваю шуруп для того, чтобы и оно очень плотно и хорошо держалось. Пока это все сохнет, возвращаемся к правой балке с воспоминаниями. Вот он как раз этот чековый принтер. На нем я печатаю различные фрагменты. Изначально это просто кусочки картин, которые я рисовал для в качестве обложек треков некоторых для искажения времени. На самоклеющейся очень удобно, и по бокам она отходит. Поэтому я дополнительно стейплером все прибиваю, для того, чтобы все плотно-плотно держалось. Печатаю другие фрагменты воспоминаний. Тут еще картина. Различные
важные для меня места. И важные не только для меня, а, ну, конечно, в первую очередь для моих самых близких людей. Потому что все творчество, музыка, визуальное, вот что бы я ни делал, оно делается, я думаю, что в первую очередь для людей, которых я очень сильно люблю. Ну и, конечно, кошка. Кошка тоже экранное время тут получила. Ну и люди, которых я очень сильно люблю, мои самые близкие, друзья и так далее. Вот это конкретно фрагмент написания одного из треков для искажения времени, как синтезаторы разложены на столе. Начинаю все приклеивать. Тут и синтезаторы, и картины, и аисты на вышке, и поездка к друзьям в деревню и так далее. Конкретно вот здесь сейчас печатается фотография картины в моей комнате, где висит вот эта вот супер трендовая подвеска из букв, которую мне подарили на день рождения. Еще это было в прошлом году, просто с названием альбома. Затем я чуть-чуть решил попробовать чеканку. Я купил фольгу для чеканки, она в 3 цветах там продавалась в наборе. Взял, конечно, серебряную. И как я это делал? Я вот беру просто кусочек, ну, этого металла, этой фольги для чеканки, и с обратной стороны ручкой продавливаю узор. Но сейчас, насколько я помню, будет таймлапсик. Смотрим, как это делается. Очень красиво, очень круто получается, как будто отлито из металла, но это чеканка. Я это приклеиваю в верхнюю правую часть, и вы можете обратить внимание, что это и есть название картины. Вся эта картина, эта обложка альбома, называется не «Искажение времени». «Искажение времени» — это альбом, а картина — это фрагменты прошлого, настоящего и будущего. Ну и в нижней части я сделал такую дополнительную рамочку. Возвращаемся к кружевному элементу. Я беру чернила красные. Это чернила. Набираю их в шприц и начинаю распределять по вот этому вот элементу. Чернила хаотично начинают растекаться и распределяются сами по себе. Смотрим таймлапс. Затем не получилось подснять, на внутреннюю часть иллюминатора я наношу стабилизированный ягель. Просто вот на фотографиях было видно, покрываю клеем ПВА и приклеиваю кусочки стабилизированного мха. Заполняю весь иллюминатор клеем и покрываю его вот этими пушистыми шариками. Красными, белыми, розовыми, потом появятся синие. Конечно, в первую очередь сочетание красного и синего нас интересует. Все плотненько покрываю. Естественно, само окно, собственно, вот ту текстуру акриловую, видно почти не будет.
но она, как и ранее я говорил, она там есть. И это главное, она просто скрыта другими элементами. Получается очень красиво, пушисто. С помощью уже черного маркера я заполняю боковой элемент. Ну и тоже смотрим таймлапс, он небольшой. Цветочек, конечно, в первую очередь. Прикручиваю плату. Я не помню, откуда конкретно эта плата, но, естественно, их будет много на этой картине, как и на любой другой моей. Здесь вот второй элемент материнской платы от ноутбука, если не ошибаюсь. И также все заполняю рисунком. Для того, чтобы плата лучше держалась, видите, она на весу находится, она исходит из иллюминатора. Я снизу подклеиваю кусочки этиленвинилацетата для того, чтобы она лучше держалась. И приклеиваю клеем титан. На зафелченный кусочек, на фелченный кусочек я тоже прикрепляю материнскую плату от ноутбука. Затем название альбома. Бумагу я покрываю скотчем, вырезаю буквы, прикладываю этот трафарет и шпатлевкой их наношу. Они получаются такими классными, объемными. Продолжаю работу над иллюминатором, наношу кусочек фольги для чеканки, антистатическую защитную упаковочную пленку от материнских плат. Ну а дальше уже, конечно, понеслось. Степлером прикрепляю линейку к вырезкам из советских журналов, а в нижней правой части иллюминатора еще один кусочек кружева. Кругленькие фанерки маленькие, заготовки из дерева, я также покрасил хаотично акриловой краской и приклеил. Примерно так сейчас все выглядит. Еще цветочки из фетра прикреплял, это просто, тоже было за кадром. Вот такой вот общий вид сейчас имеется. Обрабатываю часть с кружевом, там деревянные шестерни, вот эти вот квадраты прикрепил, которые до этого красил. Это нет смысла просто снимать. Это проще, просто увидеть. Обрабатываю цветочки гелихризумов, цветоножку срезаю для того, чтобы их было далее удобнее клеить. Край иллюминатора обрабатываю толстой нитью, такой как канатной. Возвращаюсь к кусочку мира, вкручиваю шурупы, между которыми натягиваю нити. Изначально красные. Продолжаю продевать нити между этими квадратными элементами. Здесь просто, общую суть этого процесса показываю, как я это делал. Подготавливаю небольшую картину с важными историческими моментами в моей жизни. Там кусочек трубы полипропиленовой, на котором этот круглый цилиндрический элемент держится. Год моего рождения, друзья, любимая игра, цветочек, год, когда я начал рисовать, еще друзья, еще друзья, еще друзья, различные альбомы, моменты жизни, фрагменты, переезд, выпуск из университета, первый купленный альбом, год, когда я пришел в Ableton Live и так далее. 24-й год Fractal Destruction, 25-й Forms of Frustration и 26-й Искажение времени.
Вопрос лишь в том, что ждет нас в 27-м, но это уже совершенно другая история. И здесь вот очень такой концептуально важный момент. Конкретно релиз 27 года. Какой визуальный элемент будет в нем преобладающим? Это небольшая подсказка и небольшой спойлер. Кто чувствует, кто шарит, кто понимает, тот почувствует, тот подшарит, тот поймет. Ну, цветными карандашами дополнительно заполняю некоторые элементы. Вот такой красно-синий карандаш нашелся в канцелярском магазине. Затем переходим к важному событию. Уничтожение прошлых картин. Это конкретно старинная картина из 23-24 года. Я ее нарезаю на полосы, и затем эти полосы разрезаю на квадраты. Это нужно для того, чтобы их приклеить к вот этим вот квадратным вырезкам из фанеры и также раскидать хаотично по картине, чтобы они появлялись в разных местах. Это нижняя часть под кусочком мира. Туда я наношу две полосы картины, которые не разрезал. Вот самые удачные, мне кажется, самые два красивых фрагментика. Степлером прикрепляю. Возвращаюсь обратно к нижней левой части. Здесь, вы сами можете увидеть, что здесь появилось нового, что изменилось. Все покрываю антистатичной пленкой, которая от другой материнской платы была. И канцелярским ножом прорезаю в ней отверстие. На кусочек мира наношу фолиаж для того, чтобы, некое подобие леса появилось. И обрабатываю буковки. Вот до этого я показывал, как эти буквы накладывались шпатлевкой по трафарету. Теперь все обвожу черным маркером. Для вот этой вот эстетики комикса. Как это? Outline. Для эстетики outline. Вот примерно так. Для создания этой картины была приобретена клавиатура, которая сразу же была уничтожена. Клавиши тоже я хаотично по картине раскидываю. И маленькие спутниковые тарелки, космические корабли, там дальше появятся цветочки деревянные. Все тоже идет в работу, все тоже накладывается на картину. Вот я их подкрашивал, я чуть-чуть их в шпатлевку окунал и подкрашивал краской, для того, чтобы они чуть текстурно сложнее были. Оса. Естественно, в иллюминаторе поселяется оса. Зелеными шариками я делаю рамку над надписью, заполняя вот это вот пространство лишнее, которое появилось из-за того, что я плохо считаю. Я неправильно отмерил фетр, и в результате там появился вот этот вот кусок. Я думал там что-то концептуальное сделать, но как-то не получилось, и я решил шариками из фетра все закрыть. Шариками из... как этот материал называется? Шерстяными шариками все покрыть. Тоже очень красиво, хорошо выглядит. И наношу их на всю эту полянку. Цветочки из фетра красненькие и синенькие прикрепляю. А розовые шарики я наношу на фиолетовый кусочек сфелченный. Заранее подготовленные цветочки гелихризума. Вот видите, я там снизу шарик приклеиваю к цветочку самому, для того, чтобы мне потом было удобнее клеить. И бабочки. Это купленные тоже, не помню, как они называются, просто заготовки бабочки. Я их приклеиваю и булавочкой дополнительно закрепляю, чтобы они хорошо держались. И концептуально мне тоже эта идея конкретно тут очень нравится. Черные бабочки были куплены, они также будут приклеены. Тут, в принципе, вот сейчас, вот все, что происходит, это уже самый такой хаотичный момент заполнения всего деталями. Тут смысла комментировать что-то даже особо нет, вы все сами видите. И кусочки кожи приклеиваются, черной ткани, вон космический корабль, черная бабочка уже прикреплена к кружевному элементу.
Затем фатин красный и синий я закрепляю на вот этом вот фрагменте с вырезками из советских журналов. Можно увидеть, что в действительности на фотографии его почти не видно, но он придает свечение как будто. Вот этот вот красный зашпатлеванный квадратный элемент как будто светится из-за фатина. Ну и также цветочками из фетра, вот этими шерстяными шариками я все покрываю. Возвращаюсь к фрагментам картины степлером, их закрепляю. И вот видите, самое главное, что видно шурупы, видно скобки от степлера, видно кнопки и так далее. Это, если что, это специально так. Это элемент концепта. Я изначально хотел, чтобы было видно, чтобы был вот этот вот вайб лоу-фай, DIY, как в музыке, так и в визуале. Цветочки гелихризмов тоже на фатин приклеиваю, и на фотографии есть ощущение, как будто они просто летают. И бабочка как будто летает. И мне это так сильно понравилось. Там много элементов, вы подробно на самой обложке, на фотографии обложки можете увидеть. Примерно так все выглядит. Подготавливаю шестерни, шестереночки и клавиши от клавиатуры, которые тоже буду хаотично раскидывать по обложке. Квадраты покрываю краской из фанеры. Тут сейчас... и две луны. Луна красная и луна синяя. Ну, уже не знаю, что говорить. Но в принципе, самое главное, сложное, основное сделано. Я просто теперь вкручиваю шурупы, привязываю эти квадраты из фанеры. Тут вот дальше еще один привязанный квадрат. И вот сейчас где-то, тщательно все привязано ниточками мулине для того, чтобы ничего не отвалилось. На этот квадрат я покрываю также пигментом, приклеиваю к нему бабочек. Диск, естественно, должен был появиться здесь. Я его на кусочки Евы приклеиваю. Сейчас тушь здесь стоит, это просто грузик для того, чтобы приклеить. Вот она, луна одна, и там еще снизу будет вторая. Не помню, покажу. Да, вот она, вторая луна. И на них я также закрепляю квадраты, и есть ощущение, как будто это все находится, парит в воздухе. В целом, как-то так. Еще за кадром я несколько элементов небольших нанес, добавил. Это уже не так важно. Самое основное, сам процесс создания картины вы увидели. И теперь те, кому интересно, и в будущем могут представлять, каким образом что-то сделано. Сказать, добавить мне больше нечего. Не могу сказать, что это для меня моя самая любимая картина, но душевно и по теплоте она мне очень сильно нравится. Если вам было интересно, если вам понравилось, если вам откликается, то, пожалуйста, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. В комментариях очень хотелось бы, чтобы вы поделились своими мыслями, что вам понравилось, что не понравилось. Может быть, какие-то советы, критика и так далее. Если вам хочется, чтобы я еще о чем-то рассказал, то тоже пишите в комментариях. Все в комментариях, мы там будем коммуницировать. Подписывайтесь на другие площадки, на другие соцсети, заходите на Bandcamp, слушайте альбом «Искажение времени», предыдущие альбомы, будущие альбомы. Я желаю вам всего самого наилучшего, хорошего дня, позитива, вот, чтобы было все хорошо, удачи и успехов. Всех очень сильно люблю.